Иди сюда. А ботинки не трись. Ботинки грязные. Ой, бэби кашляет. Кашляет стоит. Свободно. И давай сейчас схожу на почту, а потом... Кушай, кушай травку. Я хочу тебя заснять, как ты травку кушаешь. Кушай, кушай. Ну, кушай. Хорошо же кушала. Кушай, кушай. Что, все? Все, что ли? Нет. Эту розочку мне подарил муж, потому что был День матери. Поздравляю с прошедшим Днем матери всех девочек. Я вот многодетная мать, у меня Рики, Бэби и Юлька. Человеческому сыну уже 21 год. А так я многодетная мама. За мной Юлька издевается, в дверь стучит. Я открываю, а она отбегает. От стенки отталкивается и отбегает. Пипец. Вот сейчас проверю. Сейчас опять так будет. Она все время так не делает теперь. Она так играется. Засранка. Открываешь дверь. Вот что ты стучала мне. Пошла ведра нюхать. Фу! Там отбеливатель. Там замочила. Ладно, сейчас закроем дверь опять. Ну, дверь закрыла, сейчас посмотрим. Где тут? Рики кушает, Бэби лежит. А Юлька надо мной издевается. Рики, давай, кушай и спать. Как всегда, время 3 часа ночи. У нас вот так. Она и в 3 часа играет, и в 6 часов утра. Сейчас будет стучать мне. Я же знаю, ты где-то здесь. Стучи, стучи. Скребет мне дверь. Открываю. Заходишь? Заходи. Заходи, я тебя жду. Заходишь? Хитропопа. Вот такая вот аферистка. Сейчас дверь пыталась мне выбить. Корябалась, корябалась. Смешнее. Сидишь там? Вот об эту стену она все время вот так отсюда аж ногами отталкивается и убегает. Только стоит дверь открыть. Бессовестная. Я дверь закрываю, потому что у меня привычка вредная, чтобы дым туда не шел, а окно здесь открываю, а дверь закрываю. Ой, это кто? Ты уже как Бэби скребешься. Как Бэби. Давай, заходи. Давай, заходи. Бессовестная. Такие у нас игры.
Ой, на меня пантера идет. Ой. Ты передумала, решила зайти, да?